центре внимания общественности оказалась Ксения Собчак, чье имя стало главным в новостных заголовках после серии резонансных репортажей на НТВ. Ситуация достигла апогея, когда Хамовнический суд Москвы вынес вердикт по делу 3 соратников «Кровавой барыни». Стало известно о том, что суд признал виновными Кирилла Суханова, Ариана Романовского и Тамерлана Бегаева в вымогательстве значительной суммы у руководителя Ростеха, назначив им наказание в виде лишения свободы на сроки, близкие к максимально возможным. Все пошло не по плану Собчак. Реакция Собчак на приговор была мгновенной и эмоциональной. В своем телеграм-канале она выразила возмущение и недоумение, говоря о несправедливости и несоразмерности наказания, упомянув о неких договоренностях, которые, по ее словам, были выполнены для смягчения приговора. Нет слов. Это не просто несправедливость. Это гораздо больше. Я выполнила все. Все договоренности, чтобы было смягчение. Зачем вы ломаете жизнь людям? Что за договоренности имелись в виду и кто их нарушил? Эти вопросы лишь подогрели интерес к личности Собчак и ее роли в данной истории. И вот тут всплывает весьма интересная информация, которая наглядно демонстрирует, что из себя на самом деле представляет Ксения Анатольевна Собчак. Начать, пожалуй, следует с того, что, говоря о несправедливости вынесенного приговора в отношении Романовского, Бегаева и Суханова, Собчак абсолютно права. Вместо названных персонажей на скамье подсудимых должна была сидеть именно она. И ведь для этого у нее были все шансы. Помните, в какой спешке она сбежала из России через Белоруссию в Литву? Чего она опасалась? Тем не менее, Собчак тогда вернулась. Мне свою судьбу решать не надо. Я бы не вернулась, если бы не была уверена, что ко мне вопросов у следствия серьезных быть не может, это очевидный факт. Так Собчак отреагировала на вопрос подруги Ариана Романовского Юнии Пугачевой. Почему вернулась Собчак, догадаться несложно. Так, например, политолог Павел Салин открыто заявляет, что буквально еще недавно Собчак была под прикрытием ВВП. Действительно, Владимир Владимирович давал Собчак личные гарантии безопасности. Даже в более сложных ситуациях, как в случае с арестом членов ее команды, в силу наличия у нее неформального иммунитета, гарантом которого являлся президент, ей удалось выйти из-под удара, заявил Салин. Однако получение гарантий личной безопасности не могли восстановить репутационные потери. Ксения Анатольевна была очень раздосадована просочившимися в прессу показаниями Романовского и Бегаева, которые сдали Собчак, рассказав, что именно она является собственником канала «Тушите свет» и бенефициаром блоков на негатив. Все дело в том, что телеграм-канал «База» опубликовал договор между Ксенией Собчак и одним из администраторов канала «Тушите свет», где, собственно говоря, и попросили у Ростеха деньги за так называемый блок на негатив. То есть вы нам деньги, а мы о вас плохое не пишем и не говорим. В нем указано, что Собчак является продюсером «Тушите свет» как YouTube-канала, так и других площадок в социальных сетях, в том числе и одноименного телеграм-канала. Судя по тексту договора, именно продюсер, то есть Собчак, давала задание исполнителям Бегаеву и другим администраторам «Тушите свет». А они уже готовили материал на основе ее заявок. Уполномоченным представителем Собчак в договоре указан также ее коммерческий директор Кирилл Суханов, его задержали в конце октября. Следствие считало, что Суханов вымогал 11 миллионов рублей у главы Ростеха Чемизова и был задержан во время передачи одного транша в размере 800 тысяч. Вместе с Сухановым были задержаны главный редактор «Тушите свет» Ариан Романовский и админ канала Тамерлан Бегаев. В своих показаниях они заявили, что лишь выполняли поручения Собчак и Суханова о публикациях материала в канале. Понятно, что слив такого компромата на себя любимую, Ксюша не могла допустить. По словам Юнии Пугачевой, дочь сенатора Нарусовой в лучших традициях криминальных авторитетов начала оказывать давление на подозреваемых, чтобы те взяли вину на себя. В качестве аргумента, блондинка в шоколаде намекала на то, что у нее есть некие договоренности на самом верху и задержанных быстро отпустят на свободу. Естественно, главным условием Ксении Анатольевны стало полное исключение ее имени из показаний обвиняемых. Фигуранты, судя по всему, согласились и выполнили договоренности. А Ксения Анатольевна, судя по всему, нет. По словам подруги Юнии Пугачевой, за те 1,5 года, что обвиняемые провели в СИЗО, Собчак ни словом, ни делом не поддержала семьи обвиняемых.
Сообщается, что кровавая барыня даже отказалась оплачивать адвокатов, которых они выбрали для себя, подсовывая им работающих на нее и якобы независимых правозащитников, на самом деле занятых лишь отбеливанием репутации скандальной журналистки. О том, что не было никакой помощи со стороны Собчак, говорит и мать Тамерлана, которая до сих пор не может поверить в случившееся. Несчастная женщина прямо называет Собчак виновницей всех бед. Она никогда не звонила Тамерлану, он просто у нее работал по договору. Собчак никогда с нами не связывалась и никакой помощи не предлагала. Мало того, один раз написала ей о том, что сын 2 недели отработал, может, отдадите зарплату. А она мне ответила, о каком договоре речь, сокрушается мать Бегаева. Впрочем, незадолго до вынесения приговора, Собчак все же выплатила Бегаеву 200 тысяч рублей. Однако это были крохи, поскольку ему полагалось как минимум 3 миллиона рублей зарплаты за все время содержания в СИЗО, и это без учета расходов на адвокатов. А вот родственники Романовского не смогли дождаться даже такой подачки. Даже криминальные авторитеты, когда их подчиненные попадают в тюрьму, берут ответственность за их семьи. Но Собчак, видимо, не авторитет, а простая разводчица, отмечает Пугачева. Подруга Романовского уверена, что столь широко распиаренная на всю Москву деятельность по спасению обвиняемых в реальности вылилась лишь в гарантии собственной безопасности Собчак и полного выгораживания себя из этого громкого дела. По словам Юнины, даже когда за закрытыми дверями велся судебный процесс, Собчак продолжала давить на обвиняемых через своих адвокатов, вновь требуя от них дать заведомо ложные показания и не упоминать ее имя. Она очень круто подставила ребят. Она хотя бы могла присутствовать на суде и сказать: «Да, это мой канал. Да, это мои люди, они работали на меня. Да, я отвечаю за них», — говорит мать Тамерлана, отмечая, что Собчак в этом деле проявила поразительное равнодушие. Впрочем, ожидать чего-то иного от Собчак было, пожалуй, глупо. Эта дама давно себя дискредитировала в глазах россиян, а о ее моральных принципах и говорить не приходится. Однако, судя по всему, срок гарантии личной безопасности, который давал Собчак по сути неприкосновенность, видимо, истек. Эксперты не исключают, что помимо колоссальных репутационных потерь, Ксению Анатольевну может ждать уголовное преследование. Не думаю, что те, кто это делает с Собчак, пытаются добиться ей медийного поражения. Не исключено, что речь идет о более серьезных вещах. Репутационная атака с куда более неприятными последствиями. Что может быть хуже потери репутации? То, что произошло с ее сотрудниками. Не исключена вероятность ее уголовного преследования, иначе просто непонятно, зачем это все было так разминать, заявил политолог Евгений Минченко. Что еще можно сказать? То, что произошло, это лишь малая часть подвигов Ксении Собчак. Но в то, что на этом ее карьера закончится, в это не очень верится. Пройдет некоторое время, и мы наверняка узнаем о новых приключениях Собчак.